В общем, у нас 3 часа дня, 11 июля, поднимается сильный ветер. Вот мои лилии, кстати. Сейчас, я думаю, будет дождь, но передали град. Я очень сильно переживаю. Решила быстро поснимать. В теплице 45 градусов, хоть она и побелена. На улице 38, сильная парня. Ветер у нас усилился. Лилии начала ломать те, которые на улице. Вот эти мои на продажу. Вот они. Листочки, как всегда, полетели. Все полетело. Но главное, чтобы все выжило, градом не побило. В теплице также. Теплица, конечно, побелена, но с таким дождем, если будет и град, то, думаю, это все смоет. Вот мои последние мои родные бутончики, цветочки. Надо их измерить, но, думаю, до дождя мы не успеем. В общем, у нас похолодало. А что для нас похолодало? В теплице это 38 градусов. Можно быстро пробежаться перед дождем и градом, поснимать лилии. Поднимается ветер, и вот начинают их колыхать со стороны в сторону. Тут также последние цветочки, последние бутончики. Вот они, мои красотки, отцветают. 3 недели уже цветут. Ну а тут же под ними расцветают новые сорта. Вот бутоны. Вот эти же Orange Planet продолжают расцветать. Вот этот цветок, про который я вам говорила. Этот гибрид орлеанский, который очень сильно похож вот на этот сорт. Лесли Вудриф. Вот на этот сорт. Они похожи, но это 2 разных цветка. 2 разных гибрида. Вот к вечеру он расцветет. И я вам сегодня или завтра расскажу и покажу. Вот смотрите, вот так он выглядит. Очень они похожи, но он еще не расцвел. Когда расцветет, конечно, будет лучше видно. Я вам все расскажу. Расцветка очень похожая. В общем, смотрите, какая история. Сорт Дебби. Там также сегодня расцвел. Я не знала, что это за луковички. Я просто пересадила с улицы. Оказывается, это безумно прекрасный сорт Дебби. Все любят. У меня уже на него заказы. Но я думала, у меня всего лишь несколько луковичек. Оказывается, нет, не несколько. Ну, восточные желтые продолжают расцветать. Видите, какая красота. Днем это другой цвет. По-другому она, кажется, цветет. По-другому выглядит. В общем, тучка черная приближается. Я для вас спешу быстренько это все поснимать. Пока и жары как таковой нету. И вот можно поснимать в теплице перед бурей. Ну, как говорится, у нас сейчас затишье перед бурей. Вот 3 таких шикарных бутончика у нас. Ну и вот так это выглядит. Смотрите, какой он мощный. И этот цветок, это гибрид восточных. Так, красотку Дебби хочу снять вам с этой стороны, вот с этого ракурса. Вот так они как-то переплелись. Дебби, восточные желтые гибриды. И вот так они красиво выглядят со стороны. Тут также еще одна у нас Лесли Вудриф расцветает. Также у нас, да, цветают Арбатокс. Запах усилился, так как ветер усилился. Отцветают трубчатые. Тут еще один бутон шикарный. Вот моя безумно красивая, как я говорю, елочка. Вот она по типу елочки так выглядит. Еще одна, да, как елка с игрушками. 2 метра высоты. Тоже подвязала. Вот так, это шикарно, так все прекрасно выглядит. Утром была фотосессия при жаре. Мы фотографировались. Такая она классная, такая она шикарная. По-моему, 19 бутонов мы насчитали, где-то так. Ой, отходят уже некоторые бутончики. Так, что у нас тут? Ага, это тоже Дебби у нас подвязанная. Подвязали мы Дебби. Это у нас Дебби наша шикарная. Вот она как выглядит. Тоже надеюсь, на следующий год она будет чуть выше. Но вот почему-то от тяжести бутона в этом году она
валилась, вот так пришлось подвязать. Вот еще одна лилия восточная, красивый. Там также уже начинают бутоны, смотрю, от жары отцветать. Последние бутоны арбатокса доцветают. Последние бутоны у нас и пчелки прилетали, осы. Истермон, Дебби шикарная, продолжает расцветать. Здесь она очень высокая. Здесь еще она выше. Затем у нас Orange Space. Также орлеанские, один за другим цветут. Ну, вот так это выглядит. Я для вас сняла перед дождем. Можно сказать, успела. И вот еще одна в конце. Скоро про нее расскажу. Тоже орлеанская лилия, гибрид. Вот расцветет сегодня-завтра. Я вам про нее расскажу и покажу. Также хотела показать, как у меня цветет Шарлотта. И уже опять ягодки пошли. И там ягодки. Шарлотта моя растет. Вот. Так множество. У меня так множество стаканчиков. Уже они пошли к своим новым хозяевам. Тут же я себе рассаживаю, ну и продаю, конечно же. Вот она в стаканчике уже цветет. Вот также у меня пересаженная Шарлотта. Уже цветет, вяжется. Одну ягодку мы уже сорвали, красную. Вот зеленая, вот от жары, несмотря на то, что теплица побелена, видите, она все равно сохнет. Хотя бы полив постоянный. Здрасте, подруга. Ты тоже от жары того, я смотрю. Показала. Красоты. Также в теплице продолжают у меня расти черные помидоры. Вот созревают. И там также скоро будем срывать. Но пока они завязываются. Ну, а также в теплице мы уже начали есть черики. Вот они покраснели. Даже некоторые сгорели, как вы видите. Фитофторы сгорели. Ну, первые помидорки у нас уже пошли. Так, у нас уже начинается буря. Приближается дождик. В конце хочу вам вот так показать. Остались у нас восточные гибриды, ну и поздние лилии. Доцветут, думаю, еще недельку-две. Ну и сезон лилий в этом году у нас закрыт. Подписывайтесь на канал, пишите свои комментарии, ставьте лайки, дизлайки. Будем с вами общаться. Ну, еще для вас успею в конце, как говорится, по скрипту заснять последние бутоны на память для вас, ну и, конечно же, для себя. Вдруг их бурей поломает, а я не засняла. Вот мои бутончики. Вот уже лилии колышет ветер. Ну и вот моя красота доцветает. Тут ветер и дождь.